Всем привет! Загудел у меня подшипник ступичный. Слышно на камеру, скорее всего, потому что он меня уже достал. Сейчас приеду домой, посмотрим, какой подшипник гудит. Надо покупать, да менять его. Ну что, теперь посмотрим, какой подшипник гудит. Ставим машину на ручник, селектор КПП может оставаться на парковке. Ставим под машину домкрат и полностью поднимаем переднюю ось. И потихоньку прокручиваем колеса и смотрим, гудит или не гудит подшипник. Если подшипник изношен и уже гудит, его сразу будет слышно. Это целый. Это тоже целый. То же самое повторяем с задней осью. Только надо не забыть снять машину с ручника. А вот этот, походу, и шумит. Сейчас еще тут посмотрим. Да, походу, то шумит. Не знаю, сейчас камеру поближе поставлю, может, слышно будет гул. Слышно, не слышно на камеру. Вот он гудит на всю машину. Все, спасибо, будем его менять.